Сегодня у нас обзор на игру Ручеек. Карты. Я уже приготовил карты. Вот. Они немного скользкие, конечно, но подойдут. С вами Пещера Дракона. Рассказываю, как в нее играть. Из колоды берется одна карта и кладется. На то, что это 9, мы не обращаем внимания. Мы обращаем внимание на масть. Главное, это масть. Масть тут попалась. Червь. И мы берем дальше. Червь и туз. Мы его откладываем, потому что он после червей. И, в общем, тут нужно играть так. Когда после одной масти идет та же самая масть, мы убираем ту масть. Сейчас это туз червей. А если попалась бы вот так, то ушла бы эта карта. Ну, ладно. Убираем туда. И следующая карта у нас король. Идем дальше. Опять туз. Туз крести. Король крести. Продолжаем. Попалась десятка крести. Поскольку до этого у нас был король крести, мы убираем десятку. Ах да, играем мы 3 раза. Под конец должно появиться 4 карты. Это когда первый раунд сыгран, это вот все карты, которые ушли, они не присутствуют во втором и третьем. И то же самое со вторым. Не присутствуют в третьем те карты, которые выбыли. Опять крести. Дама. О, пиковый. Как там его? Валет. Крести, валет. Как я говорил, мы не обращаем внимания на масть. Можно играть в ручеек с помощью пальцев. Если тут крести и тут крести, убираем короля, как я уже сказала. Ну или какую-то другую карту. У меня выбыло целых 4 карты. 8 червей. Забываем масть. Опять черви, но валет. Потом пиковая восьмерка. Но это не обязательно порядок. Может быть, типа по-другому. Туз пиковый. После восьмерки пиковой он убирается. Дама. Черви. Ага, значит, может быть и одновременно, если, в общем, эта восьмерка убирается, и тут опять совпадает. Что же делать? То же самое. Убираем валета, ну или какую-то другую карту. Такое тоже может. Да вообще это может быть до бесконечности, такие комбинации. Король и дама. И главное, мы не обращаем внимания на масть, какой я уже этот раз говорю, не понимаю. Но не обращаем внимания на масть. И убираем короля. Меня он немного заинтересует, потому что у него меч за голову исчезает. Или как он это делает? Ага. Буби король. И тут ничего нету. Ничего не совпадает.
Тут что, все тузы выбивут? В общем, в туз Бубий. И его мы убираем, потому что прошлое было король Бубий. Или не король? Да, король. Пиковая шестерка. Ничего нету. Пиковая дама. Опять ее убираем. Десятка. Тоже убираем пиковую. Шестерка. Но крестовая. Не обращаю внимания на мастер. Десятка Бубий. Значит, тут ничего нет. Нет просто. А тут валет Бубий. 7. Как там? Почему я постоянно забываю червей? Девятка крестовая. И тут до сих пор ничего нет. Семерка, как там, пиковая. Семерка. О, довольно нечасто такое бывает. Ну ладно. И 9 бывает от семерки. До тех пор не обращаю внимания на масти. Раз, два, три. Значит, тут у нас ничего не совпадает. Тут тоже. И тут тоже. Значит, продолжаем дальше. Семерка. Опять семерка. 4 семерки подряд. Бубновая. Значит, подвинуть, а то либо в камеру не будет вмещаться, либо упадет все со стола. Стол же не вечный. Нет, даму убираем. Забыл про даму. Бубновая шестерка. Бубновая восьмерка. Крестовая девятка. Если бы это были пики, я бы убрал. Но это не пики. Это крестик. Пиковый король. И осталось всего 4 карты. Семерка выбывает из-за девятки. И тут опять эта комбинация. 9 убирает 7. Не сходится. Ну, тут нет. Тут тоже нет. Значит, остается всего 1, 2, 3 карты. И дальше. Восьмерка. Нету. И червовая шестерка. И последняя червовая десятка. Ну, смотрите. Вот столько карт осталось. Второй раунд. Мы, как всегда, кладем карту, и у нас попадается дама. Черви. Идем дальше. И девятка Бубий. Потом идет десятка Бубий. И мы ее, как всегда, убираем. Потом идет девятка, как там, пики. Не обращаю внимания на власти. Потом идет валет крестовый. Пока ушла только одна карта. 1, 2, 3, 4. 4 пока. 5. 6. Ага.
выходит Вайолет из восьмерки. Тут ничего, ничего, ничего. А что дальше? У нас 5 карт, семерка, и у нас остается 5 карт. 6 карт, 7 карт, 8 карт, 9 карт. И тут совпадает. Убираем. А тут нет. Еще карта. И это 9. А поскольку тут семерка, семерка убирается. Не подходит, не подходит, не подходит, не подходит, не подходит, не подходит. В общем, нигде не подходит. И последняя карта. И это барабанная дробь. Шестерка. И вот сколько карт осталось под конец. Но однако, я вам говорил, что будет еще 3-й раунд. И вот сейчас он и будет. Если вы не поняли, как играть в эту игру, я вам сейчас покажу. Вот, например, вот такая вот позиция. Как я говорил, на масте, на масте мы как раз не обращаем внимания, мы на цифры не обращаем внимания. И вот сейчас это сложится, потому что тут крест и тут крест. И поэтому оно складывается и остается шестерка. Ну, карта. Ну ладно, продолжаю 3-й раунд. И первая восьмерка пикли. Вторая восьмерка крести. Третья не восьмерка. Девятка. Девятка. И это уже 4. Все масти. Шестерка. Король убирает девятку. Шестерка убирает восьмерку. И остается 4 карт. Девятка. Пикли. Ничего не убирает ее. И шестерка. И она убирается. Вышло за этот раунд всего 2 карты. И осталось, как вы видите, 6 карт всего. А чтобы эта игра сложилась, должно остаться либо 5 карт, либо 4. Ну, лучше, конечно, 4. И еще на них гадают. Например, я поженюсь с тем-то, тем-то. Если пассианс сложился, то да. А если нет, то нет. Ну, вы, в общем, поняли. Ну что ж, с вами была Пещера Дракона. И всем пока!